Кримський сценарій на Донеччині не пройде. Про це заявив очільник області Сергій Тарута. Він наголосив, що референдуму про статус Донбасу не буде. Мовляв, для цього немає жодних правових підстав. Натомість, очільник області зауважив, що вже найближчим часом донечанам запропонують соціальне опитування. Воно й покаже, чи дійсно мешканці регіону хочуть до Росії. Нагадаю, напередодні в Донецьку пройшла низка акцій протесту, де сепаратисти вимагали термінового проведення референдуму. Провести референдум нужно в рамках всей Украины. С точки зрения вот той риторики, которая есть, да, она звучит, но когда ты разговариваешь со всеми активами вот городов, там этой риторики абсолютно нет. Это, это там, риторика площади, но не риторика э, всего Донбасса. Поэтому мы здесь можем, скажем так, сделать такой вот референдум а опрос социологический, может быть, разработаем форму, чтобы действительно люди высказали свое мнение. Вот я считаю, что это очень полезно. Вот мы скажем, пожалуйста, давайте, каждый житель Донбасса, а ну, выразите свое мнение по этому поводу.